грозу. На картах показано то, что гроза, конечно, проходит мимо нас, но как будто идет на нас. И гремит немного, слышно. Не знаю, как на камере. Что? Сверкнуло? Мне показалось, что на камере сверкнуло. Реально громыхает. А там прям сильно ливень идет. Там. Там просто вообще затемнено. Слышно, как она громыхает? Слышно? Не слышно, как она громыхает. Не знаю, как там. Облако прям наверху. Я думаю, было слышно.
вот это точно сейчас было слышно. Ну давай. Сверхни ты. Чтобы было видно, сверхни, пожалуйста.